Как звали маму дяди Федора из Простоквашино? По-моему, Маргарита нет. Которую там и тут, и там показывают. Мы не знаем. Мария, Светлана. Наташа. Как звали маму дяди Федора из Простоквашино? Ой, не знаю. Может, Маша? Елена, может, я не знаю. Я просто Квашина не смотрела. Лариса? Ой, я помню, как-то Мария. Мария вроде. Не-не-не-не. Трофима... Это она говорит, и там, и тут показывают? Вот, Да, все верно. и там, и тут показывают. Рима Трофимовна, нет? Да, все верно. О, у нас откуда вы знали? Это мой любимый мультик, просто брат постоянно смотрит, вот я запомнила, записала себе ее имя. Ух ты, это здорово, и вам достается сладкий приз.